Всем привет, ребята, с вами на канале я, Захар. И сегодня мы лепим... Угадайте, кого я сегодня леплю из нового обновления. Кто угадал, ставьте лайк, а это некромант. Нам надо только вот таких вот два зеленых, это темно-зеленый и вот такой вот зеленый. То есть бежевый это какой, не знаю. И желтый и темно-красный. Но это на палку пойдет и на рога. Для посоха. На палку и на рога пойдет. Ладно. Давайте-ка будем делать плащ. Плащок. Так, это на плащ пойдет. Твердый. Сейчас. Чуть не выпало, ребят. О. Так, это на плащ. Я надеюсь, мне это на некроманта и моя на некроманта пойдет, думаю. Думаю, хватит вообще, в принципе. Так. Так, делаем ноги. Плащ. Так, все.
Так. Все, теперь мы делаем кое-как посох. Мгм. Так. Так. Не, ребят, вот у меня какой-то меч, короче, получается. Реально какой-то меч реально получается. А не посох, а меч. Еще бошку культистов добавить вообще. Посох культистов теперь будет. Ладно, сейчас я посох сделаю, покажу вам. Не переключайтесь. Так, я доделал свой посох. Вот. Вот эти вот вам надо рога сделать и вот эту вот палку. Вот эту. И обвести вот так вот. Две полоски надо вот так вот обвести. Вот так. Вот. И вот это вот сделать. Ну и бошку вот эту поставить. Еще так надо показать. Во, вот эту. Ну, вот эту за пальцы. Все. Теперь мы... Вот у меня как раз вот это вот стоит. Вот. Все полностью зеленое. Там плащ. Теперь мы делаем саму бошку. Бошку этого некроманта.
Так. Так. Так, у нас вот такая пока башка получается, вот там глаза. И сейчас мы теперь будем все это прикреплять. Эту голову. Вставляем посох. Ладно, сейчас только надо побольше сделать. Ладно, сейчас я кое-как прикреплю этот посох и покажу. Так, теперь я кое-как я его прикреплю, сейчас. Так, у нас теперь сейчас. Так, у нас ща. У нас вот такой вот некромант получается. Даже чуть-чуть похоже, да, ребят? Кто согласен, ставьте лайк. Вот такой вот. Ща, вот. Посох чуть-чуть даже похож. Морда тоже. Морда тоже. Короче, вот. Все, у меня такой вот ролик сегодня получился. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, поделитесь и всем пока!